если есть она. Тащат все, от машин до горошин, проходные почти для потех. Дуршлагами дыр огорожен симпатичный колбасный цех. Продают буфера и покрышки, и начальству на лапу дают. На бульварах девицы излишки выпирающие продают. Продаются такси и трамваи. За недоимки хоть не бьют, а в деревне старухи бают, помидоры за так дают. А в селе что толкнуть трактористу, пусть он сам из всех нахал. То ли поле зелено-чистое, так ведь сам он его пахал. Разрабатывал сам участок, пни разлапистые корчевал. Просыпался с тревогой часто, а нередко и ночевал. Разве можно продать это поле, где ласкается рожь ветерком? Там крестьянская влита доля вместе с потом матерком. Разве можно продать эту пашню, от которой мозоли жгут? Там не помнят о зле вчерашнем, там грядущего очень ждут. Сено убрано за картошку, только осенью за невест. А ведь в городе той же ложкой запотевший деляга ест. Никакого тут нет обмана, а купить и продать баловство. Раз в стране нашей нет кармана, значит, это не воровство. А в стране нашего небо синее, нет красивых лугов, чем тут. Разбазаривает Россию. Понимают, а все же прут.